Закінчується Великий Піст. Для віруючих людей це справжнє випробування і можливість довести свою віру. Для них Великий Піст – це слова, наповнені глибоким духовним змістом. Пост, в першу чергу, це відсіження. І необов'язкове відсіження в пищі. Чистота помисла, хранення уст, чистота сердечна. А вже другий пост, пост тілесний, відсіження пищі. Пища на самом деле не не от Бога. Это только адвока, адетока мы выражаем любовь любов Богу. Відмова від їжі тваринного походження це складне психологічне випробування. А якщо не поповнювати запаси білків, тваринних жирів, хоча б за рахунок їх аналогів рослинного походження, це ще і суттєвий удар, перш за все, по печінці та усьому організму в цілому, але піст має і позитивні сторони. Это очищение всего организма. Очищение всего организма, очищение пищеварительного аппарата, очищение кишечника. Вот это благотворно влияет на весь организм. Да людям лекар категорично забороняет дотримуваться посту. И в таких выпадках церква поддерживает представники Минздрава. Кому не следует этой диеты придерживаться? Значит, это э, беременным это э, пациентам, которые страдают с заболеваниями пищеварительного аппарата желудочно-кишечного тракта вот с э, почечной недостаточностью и э, пациентам с сахарным диабетом. Для них это недопустимо, это голодание и вот э, ну, как бы соблюдать этот пост противопоказано. Пост э, не обязательно людям э, в возрасте э, больным, детям, беременным, на них пост не распространяется. Но не на всех хворых песни-стравы влияют негативно. При некоторых захвореваниях песна-диета может стать и наикращими леками. Это благотворно влияет, вот, скажем, для больных с заболеваниями, с заболеваниями аллергическими, да, вот при аллергии, при бронхиальной астме, при различных нейродермитах. Это вот такие заболевания кожи. Людям, які дотримувались посту, в пасхальну неділю слід бути особливо обережними та всім іншим не завадить пильно слідкувати за харчуванням у святкові дні. Досвід показує, після свят у лікарів-гастроентерологів роботи більше. К сожалению, увеличение больных з нарушением пищеварения наблюдается наблюдається не только після пасхальних праздников і после поста, а после любых праздников. когда даже им там не предшествует какое-то там воздержание в питании и там какие-то ограничения. Вот. И все это связано с обильным приемом как пищи, жирной и нежирной, так и спиртных напитков. Тож будьте уважны до своего здоровья, не перевантаживайте свой шлунок и в усьому дотримайтесь золотой середины. И чтобы не было сбоя пищеварения после выхода из такого поста, значит, то выходить из него надо постепенно. Вот. В первый день, скажем, там вот этого пасхального воскресенья, желательно э, кушать небольшими порциями, но чаще. Ну, главное не присвящаться, потому что ну, тяжело будет и для здоровья, и для, для, желудка. И врачи даже э, советуют для того, чтобы меньше было нагрузки на печень, фистол кушать. Наталья Белогурова, Александр Костенников, студия БАРТ.